Друзья, привет! Мы говорим, что так холодно, холодрыга такая. Смотрите, буквально откуда ветер дует. Вот это море Лаптевых, там еще спокойно, Якутск тоже. А вот здесь архипелаг Северная Земля, остров Таймыр, оттуда волны, потоки прямо ледяного арктического воздуха несутся вдоль побережья Северного Ледовитого океана над Карским морем. 40 километров в час скорость ветра. Не так много, 10-12 метров в секунду. Но видите, такой плотный интенсивный поток над Баренцевым морем. Частично уходит обратно туда, на север, в Арктику. А южная ветвь сворачивает к нам сюда, проходит над Скандинавским полуостровом, над Финляндией, над Кандалакшей, где лежит в горах разбившийся дирижабль. Даже Калининградскую область чуть-чуть задевает и к нам в Москву.